Я нашел. Садись в лодку. Надо привязать его к лодке. Держи. Уже хватит. Отец? Что? Что-то изменилось? Лес стал каким-то другим. Все изменилось, мальчик. Ты поменьше об этом думай. Ладно. Это последнее. Вон там я вижу маму. Вон там отца я вижу. Вон они зовут меня.
Вон они зовут меня. Вон они зовут меня. Вон они зовут меня. Вон они зовут меня. Теперь все. Найди путь домой. Ты свободна. Прости. Зажми. Этот нож был ее. Теперь он твой. Охоте учила? Чему умела? Покажи. Сейчас? Да. На кого идем? Ты идешь на оленя. Куда? Туда, где есть олень. Ладно. Сюда. Отец, почему именно сейчас? Я должен знать, что ты выдержишь дорогу. И пойдем в горы? Зависит от тебя. Вперед! Что ты нашел? Следы, но не олени. Поищу еще. Еще следы? Да, но круглые. Наверное, дикий кабан. Хорошо. Ой, что теперь? Идем сюда. Хоп. О, стой, следы оленя, свежие. Сюда. Помедленней. Прости. Ты охотишься, а не бежишь на перегонки. Да, отец.
Он сломал мост. Как же нам перебраться? Отойди. Ого! Иди. Ого! Что тут было? Вот же он! Стой! Что ты делаешь? Ты же его спугнул! Будешь стрелять? Будешь стрелять, когда я тебе скажу. Извини меня. Не извиняйся. Стань лучше. Ищи его. Я сказал, ищи. Раньше не подходили к нашему лесу. Иди дальше. Пошел в старый храм, но мама запретила туда ходить. Мы делаем, что хотим. Оправданий не нужно. Вот. Теперь вернешь мне лук? А ты отсюда попадешь? Подойдем ближе. Охотился с мамой. А ты меня никогда не брал. Почему же теперь? Она так хотела, и пришла пора. Ясно. Драугр! Thank you.
Ворота должны открываться. Наверху! Видишь? Отец, смотри. Жди моей команды. Дыши, не думай о нем, как о животном. Это просто цель. Очисти разум. Прицелься и сделай глубокий вдох. Стой ровно. Не шатайся. Выдохни и отпусти. Я попал! Хорошо. Он еще живой. Где нож? Нет. Закончи то, что начал. Я не могу. Выбора нет.
Возьми себя в руки! Живой! Убей его! Держись от него подальше! Сын. Я не боюсь тебя! Ты не страшен мне! Сын, совсем! Посмотри! Посмотри на меня! Сын, остановись! Мы смогли. Но ты не готов. Что? Почему это? Я нашел оленя. Я доказал тебе. Почему не готов? Мы идем домой. Я не болел уже очень давно. И я смогу. Ты еще совсем не готов.